Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы на сопротивные даруя Твое, сохраняя крестом Твоим жительство. Вознесися на крест волею к знаменитому Твоему новому жительству. Щедроты Твоя даруй, Христе Боже. Возвесели нас силою Твоею, победы дая нам на сопостаты. Пособие имущим Твое, оружие мира, непобедиму победу. Величаем Тя, Живодавче Христе, и чтим крест Твой святый. Им же нас спасл Еси от работы вражия. О пречистый и животворящий кресте Господень! Древле уба был Еси казни позорные орудие, ныне же знамение спасения нашего, присно почитаемое и прославляемое, како достойне возмогу аз недостойный воспети, тя и како дерзну преклоните колено сердца моего пред Искупителем моим, исповедуя грехи свои. Но милосердие и неизреченное человеколюбие, распевшегося на Тебе смиренное дерзновение, подаем ми. Да отверзу уста моя, во еже славите Тя, сего ради вопию Ти. Радуйся, кресте, Церкви Христовы, красота и основание вся вселенная, утверждение, христиан всех упование, царей держава, верных прибежище, ангелов слава и воспевание, демонов страх, губительство и отгнание, нечестивых, неверных посрамление, праведных пристанище, заблудших наставниче, одержимых страстьми раскаяние, нищих обогащение, плавающих кормчий, слабых сила, во браниях победа и одоление, сирых верное покровение, вдов заступниче, дев целомудрие охранение, ненадеянных надежда, недужных врач и мертвых воскресение. Ты, прообразовавый чудотворящим жезлом Моисея, животворный источник, напояющий жаждующих духовные жизни и услаждающий наши скорби. Ты, Одр, на нем же царственно почил, тридневно воскресший победитель ада. Сего ради и утро, и вечер, и полудня прославляю Тя. Треблаженное древо, и молю волею распеншегося на Тебе. Да просветит он и укрепит Тобою ум мой, да откроет в сердце моем источник любви, совершенней и вся деяния моя, и пути мои Тобою осенит. Да выну величаю пригвожденного на Тебе. Грех моих ради, Господи, Спасителя моего. Аминь.